обновление. Мы с вами сыграем... Ой, стоп, секундочку. Вот. Короче, ребята, во-первых, мы сегодня с вами сыграем в метель. Давно хотел сыграть, ребята. Сегодня решался, но думаю, ну, надо же изменять своим стандартам. И у меня для вас есть, ребята, плохая новость. Ролики будут выходить регулярно. Ну, то есть, по одному ролику в день, но я вряд ли я всегда смогу снимать, потому что у меня сейчас, ребята, подхватило резкое давление. Оно у меня где-то у нормального человека должно быть 120, а у меня 146 на 85, на 87, ребята, пульс 96 ударов в минуту. Фух, ладно. Нам самое главное это не нервничать, чтобы давление не подскочило. Короче, да, ребят, сегодня я сыграю в метель. Ну, погнали. Ага, у нас 4 персонажа, вообще один неизвестный. Алан, Эмили, Адель, уровень раз 2 в разработке и 2 нормальных. Ну что, давайте за Алана, перехитрите маньяка и сбегите из дома. Поехали? Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Жесть. Да, ребята, я знаю, что здесь есть реклама, ребят. Ой. Ну, погнали. Так. Что надо делать? Так, Так, блин, ох, ёлочка, новогоднее обновление. Так, я в клетке. Опа-на, отмычка. Так, как открывать? Где кнопка? То есть я пальцами делаю, никакой кнопки использовать тут нет. Нужно выбираться отсюда. А что такое квадрат? Это садиться и приседать. Окей. Так, опа-на, кусачки. Кусачечки. Ладно, что такое? Календарь. Рукоятка, прибитая скалами к стене. Смотри, я же могу возвращать вещи на место. Я понял, то есть если я... он же может сюда прийти. Он же может как-то сюда прийти. То есть он может заметить, что я что-то делал. То есть он заметит, что я вылезал из клетки. И тогда он мне что-то сделает, да? То есть у меня вряд ли неограниченной жизни. Так, ага, что такое? Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой клетке. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль это север, запад, восток, юг. Так, смотри, север 9, запад 1, восток 4, юг 7. То есть 9, 1, 9, 1, 4, 7. От чего код?
Вот это не штуки? Это электричество. А, провод оголен. 9147. Все, запомнили. Так, это что такое? Ключ за стеклом. Угу. А, нет, так, может, что-нибудь в коробке? Нет. 14 декабря. Что надо делать-то, ребят? Мне надо что-то найти. Смотри, там есть ключ. Мне как-то надо достать этот ключ. Вот, может, что-то в ящике? Ящик может взломать? Нет, не взламывается. Так, ну здесь, скорее всего, надо... А, что такое? Ах ты, тварь! Он меня током бьет тоже. 220 вольт. Жесть. Опа, на молоток. Что мне надо? О-оу. Что делать? Время? Что надо? Что надо? Нужно поскорее вернуться. Все, точно. Все, давай. Прячемся. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, то есть надо все закрывать, ставить на место и, короче, я понял. Так. 6. Так, погоди-ка. Какой голос у него, жесть. Что-то здесь не так. Что не так? Видимо, показалось. Фу, жесть. Давай, вылезай. Это что такое? Не поддается. Может, еще раз попробовать? О. Блин, эта веревка не берется. Блин, он же меня заметил. Блин, ну я же это знаю. Мы же это уже сделали. Так, ключ от чего? Ну, вот от этого, да? Так, что здесь? Пилка по металлу, изолента. Так, изоленту давай сразу. Оп. Так, какой там? 9147. Окей, давай. Девять, 1, 4, 7. Окей. Так. Так, секундочку, ребят, мне надо экран протереть. Так. Дверь. Вот это что ли? Заперто с другой стороны. А, вот. Ну что здесь? Что это такое? Палка какая-то. Дверной засов. О. То есть я могу там закрыть его, да? Ну вряд ли это сейчас надо делать. Опа, что такое? О, наверное, кусачки. Ага. Часть кирки. А, и вторая это вот та рукоять, да? Что это такое я слил? Я что-то слил тут. Лом. Ломом эти надо, да? Скобы. Пошли скобы откроем. Так, все, у меня полный инвентарь. Гвоздодер. Все, берем кирку, ставим календарь на место. Все, крафтим кирку, да? Как тебе? А, вот. Все, есть кирка, отлично. Так, что теперь? Есть что-нибудь еще? Опа, это что такое? Черт, блин. Блин, быстрее. Мама. Так, дверь закрыть. Выключить. Все, давай, прячемся. Давай. Все. Я слышу, он идет. Так, погоди-ка. Блин, он же поймешь, что веревка вон. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Блин, жесть.
Какая жесть. Господи, удивительно. Жесть. Так, я живу еще, да? Так, все, давай, выходи. Надежно заперто. Давай пилкой. Я отмычку потратил. Отмычка-то, наверное, еще нужна мне будет. Ну окей, так, давай, включаем. Блин, вот ведь... Рукоятка. Ага, гаечный ключ. Погодите, я там прочитал, там было привинчено болтиком. Давай, откручивай. О, вот здесь, наверное, кирка надо, да? Оп. Кто это там шумит? Жесть! Это, походу, дело вот этот Макс, да? Давай, бегом. Закрыть. Выключи. Блин, он тиски заметит, интересно. Жесть. Блин, реально, слушай, как он идет. Опа. Подарок. Что он там принес? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все нормально. Видимо, показалось. Фу, жесть. Так, что он тут принес? Отвертка? Ну зачем мне отвертка? Ей-богу. Ну зачем мне отвертка? Там еще какой-то лист могу поднять. Так, давайте вот эту комнату исследуем. Жесть, парень. А что такое? Какой-то, наверное, рычаг нужен. Видите, вот так вот вниз. А, вон лифт, вижу. Так, зачем мне отвертка? А, вот. Вот, короче. Рычаг. Я понял. Походу, если я лифт вызову, он будет... Это старый лифт, он нашумит, и он быстро сюда придет. Так что давай, запираем дверь. Скорее всего, он будет ее выламывать. Ну, поехали. Нет питания? А как? А, вот так? Вот так? А если я залезу, меня питанет? Нет. Какого черта? Жесть! Беги! Давай! Закрывай! Блин, она же электронная! Да, вот он поднимается. Давай! Ну! Давай, быстрее. Быстрее! Сейчас дверь выламывать, наверное, будет. А ну, живо открывай дверь. Жесть, какая музыка! Быстрее, рычаг! Давай! Быстрее! Давай, ставь! Закрывай, все, поехали! Все, уезжаем отсюда! Пока, черти! Ла-ла-ла-ла-ла! Хе-хе-хе-хе! Чё, ага? Где ты, черт возьми? А я уехал! Уеду я головой вниз! Пока, чувачела! Будь ты проклят! Будь ты проклят! Поехали отсюда! Господи, что, канализация, что ли, какая-то? Как вот тут сделали, слушайте. Если он за мной не поедет. Жесть. А еще... блин, я же отмычку потратил, жесть. Блин, если бы не эта веревка, я бы смог, наверное, да? Жесть. Ребят, я спасу, кто там кричит. Видите, у меня уже кровь на экране появилась.
Фух, жесть, ребят. Первую мы прошли штуку. Ой, жесть. Давайте попробуем еще вторую успеть пройти. Эмили. Ночь в холодном подвале. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Я так понимаю, под звездочками алкоголь, да? Побалуй себя невероятным вкусом и беззаботным мгновением. Это чисто мое предположение. О, да ты смотри, у меня тут целая камера. Вот на этом он меня кормит. Ну, это маньяк, ребят, что вы хотите. Так. Отмычка. Привинчена болтом. Ну, это отмычку не вскроешь. Ящик. Напильник! Все, давай выпиливай. Хорош. Все, выходим. Нужно поскорее найти выход. Так, что тут у нас? Может, в какой-нибудь коробке? Нога! Жесть! Что за черт? Черт, капканы! Надеюсь, он ничего не заметит. Капканы появились! Жесть! То есть я теперь могу привлечь его внимание без какого, ну, без разбивания или чего-либо? Жесть! Я так понимаю, я еще и здоровье себе этим кончаю, да? Что такое-то? 154? Это, по какой-то код, да? Погоди-ка. Здесь кто-то был? А, у него другая реплика, здесь кто-то был. Ну, вроде все на месте. Видите, у него другие реплики. Здесь кто-то был, но вроде все на месте. Я понял, надо избегать капканов. Так. Чистый лист бумаги, ладно. Так. Что, вот так вот лучше? А что такое? О! Давай, какой там был? 154. 154. Хорош. Ручка. А что такое? Проклятие. Ты что там шумишь? Блин, черт. Нет, то что быть нельзя. Свет не выключился. Все, так, ребят, быстро, чего ручка? От этой двери? Все. Я надеюсь, он не заметит, что ручка появилась. Ну, в этот раз у меня попросторнее, да? Побольше пространства-то, да? Ух. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Не-не, я не буду это делать. Потому что я не знаю, что именно мне там надо искать. Мне кажется, да, вот он быстро это сделает. Так, погоди. Ребята, я могу, пока он там с этим компрессором разбирается, я могу его там запереть? Вы же видели, там на двери была щеколда. Вроде все на месте. Там же вон на двери щеколда. Мне, скорее всего, надо будет как в первый раз запереть его. Только здесь на щеколду, а не на дверной засов. Так, мне же дверь можно, наверное, отнести, да? Так, ох, сколько холодильник. Ключ. Ого, ух ты. Гвоздь. Нифига себе тут, блин. Тут целое хозяйство закрыто. Что здесь? Нет,
взял. Бегом, бегом. Закрывай. Закрой. Все, закрыто. Быстрее, закрой. Бегом, закройся. Ух. Убираем все из рук. Так. Жесть, какой адреналин. Он теперь туда пошел проверять, поскольку там ручка появилась, да? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Не было. Ну, вроде все на месте. Жесть. Так, а зачем мне... Что это такое тут? Лед? Ну-ка, может, ломом? Кусок льда. Что это? Микроволновка. Может, лед? Опа, она. Блин, она же запищит сейчас, да? Она сейчас запищит, наверное, ребят. Блин, ребята, мы сейчас давление сидели, мерили. Блин, ребят. Нет, Что такое? Что за Блин. шум? Блин, а микроволновка! Черт, закрыто. Все закрыто. Блин, микроволновка. Черт, ребят, пока папа не ушел на работу, нам надо играть, потому что... Сами понимаете. Блин, жесть, ребята. Мы сначала померили на вот такой вот, ребята, где вот такой вот ручной, а втором на электрон, а потом на электроном мерили. Это жесть. Ребята, а как он меня пытает? Если он что-то заметит, что он со мной сделает? Что тут такое? Опа. Так, погоди-ка. Он мне как... Я понял, он мне что-то сюда запускает. Видите, по трубам. Здесь кто-то был? Вот я сюда пошел. Ну, вроде все на месте. Ребята, мне кажется, он мне какой-то газ ядовитый запускает. Видите, вот рычаг нажимается и по трубам вот сюда вот идет. Интересно, я сам себе смогу запустить? Не, вряд ли я сам себе смогу запустить. Если ток я себе мог запустить, он потом сразу прекращался. Так, а чего этот ключ? Ика узнает. О, блин, жесть, у меня рука трясется. Это что такое? Что-то мешает открыть дверь. Так, я, кстати, догадываюсь, из-за чего вилка. Ножницы. Так, закроем на всякий пожарный. Открывай. Ага, 24 вольта. Я понял, мне нужно рычаги перетянуть так, чтобы получилось 24 в итоге, да? Так, смотри, 5,8. Это так, ну-ка. Давайте посмотрим. 13. 19. Так, ладно, я сейчас попробую, ребят. Ну, вроде бы так должно быть. О, ключи. Так, мне нужно как-то трубы перекрутить. Так, а где взять? Так, ведро. Ну-ка, а в ванне можно набрать воду? Слишком темно. Как он не услышал, что вода течет, слушайте. Так. Куда вода? Тут вряд ли. Опа, что такое? О, налил. Пустая масленка. Так, а масло где взять? Где взять масло? Я не знаю, я не видел здесь бочки с маслом, поэтому давайте возьмем подсказку. Пожалуйста, пусть он заперт. Блин, ребята, масло у него в комнате.
Жесть. То есть я понял, мне надо, значит, его это... Мне надо его заманить в ванную, быстро сходить. Твою же. Что за черт? Мне надо его заманить в ванну, быстро пробежать и взять масло. В масленку. Блин, это будет трэш. Если я правильно подсчитаю, если я правильно понял, у меня где-то, ребята, у меня будет где-то 10 секунд. У меня где-то будет 10 секунд, чтобы сходить туда, набрать масло и сбежать обратно. Компрессор. Ходи. О, жесть, я смог. Он еще и проверяет, видите, после этого. Так, погоди-ка. У меня 2 ключа, жесть. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. О, жесть, какой трэш. Так, меня здесь еще ни разу не пытали. Это хорошо. Все, выходим. Так. Так, ну, масленку-то я понял, куда. Смазываем, крутим. Как он еще не слышит, что решетка так? Ага, так. Нет, то есть я неправильно сделал? Странно. Ну-ка, погоди. А может какой-то ключ отсюда? Какой-то ключ может отсюда? Ага. Предохранитель. Вот, теперь, наверное, можно будет нажать, да? Ну, чё, ребят, чё теперь? Чё надо-то? Ну-ка, сработает? Твою же. Ну что, сейчас сбегу? О! Открывай! Что тут? Какой-то раствор МЛ 245. Давай, беги, беги. Ай, ладно, уж лучше быть пытанным. Заодно узнаем, как он меня пытает. Уж лучше быть пытанным, чем убитым. Прикол в том, что если он меня снаружи клетки заметит, если он меня снаружи клетки заметит, то он меня просто убьет. Придется заново начинать. Что это такое? Раствор МЛ 245. Что это такое, ребят? Кто открыл дверь? Жесть. Куда он пошел? А так и думал, что рычаг. Ох ты, тварь мой! Я был прав, что он меня каким-то ядовитым газом пытает. Жесть. Фух. На замок. Все, отмычка. Отмычка-то еще живая. Так, давайте посмотрим внимательно. Может, где-нибудь есть подсказка, что это такое хоть? Рычаг. Название МЛ-245. Раствор для проявления невидимых чернил. 8 штук, 4 килограмма, $54. Может быть, это здесь? 8157. Жесть. Давайте возьмем подсказку. Мне вот просто интересно, что дальше. Я так и думал. Я видел у него в комнате, ребята, сейф. 8157, правильно? А может 8157 это отсюда? Ключ-карта. Скорее всего, у него в сейфе ключ-карта. То есть мне надо сейчас его заманить в ванну.
там запереть. Блин, а что сейчас будет? Трэш. Так, нет, стоп, погоди, я лучше проверю. 8157, все правильно. Так, погнали. Что за шум? 8157. Для перестраховки, ребят. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Все, я понял. 8157. Мне не забыть, главное. Ух. А зачем мне рычаг? Долбаный компрессор. Давай. Погнали. Закрывай. А ну живо, открыла дверь! Жесть, ребята, он так это... Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Блин, ребята, он это так говорит, и такая музыка сразу так. Ключ-карта, все, бежим, валим отсюда. Жесть. Бежим, валим. Чё, куда? Чё это? Давай. Yes, ребята. Я так испугался, когда он сказал, ага. Жесть, ребята, зачем мне нужен был этот рычаг? Скажите, пожалуйста. Вот просто интересно. Вкус настоящего мяса. Ух. Команда и разработчиков. Топси, редактор-тестировщик, YouTube канал. Точно, ребята, Топси, он же... Ой, стоп, куда? Нет, стоп, не надо. Ну, что я вам скажу? Ну, прикольно, ребят. Будем ждать, когда появится Адель. Скоро она будет. Ну что ж, ребят, всем удачки, всем пока.